Никогда бы не подумал, что ради интересного видео мне придется задротить в игру на протяжении нескольких дней почти без перерыва. Но готовьте чай с вкусняшками, ведь мы окунемся в очередную историю нуля. Только теперь эта игра потерянный в воспоминаниях. Совсем скоро, во втором сезоне аниме, мы узнаем, что способность Надзуки Субару не просто возвращает его в прошлое, а перемещает его в идентичный параллельный мир. Это и послужило основой собственного сюжета Lost in Memories. Сама игра делится на три части. Первая — это оригинальный сюжет Тапея Нагасуки, то есть ветка первого сезона. Представлена она в качестве визуальной новеллы, проходя которую мы продвигаемся в прохождении игры в целом и получаем довольно увесистые награды за это. За выбор диалога мы можем получить очки, которые потом способны потратить на прокачку персонажей, а каждое важное действие, которое влияет на сюжет, способно изменить его от и до. Так, например, я после того, как Эмилия помогла Субару в конфуте с бандитами, поблагодарил ее и сказал, что обязательно помогу ей. После чего пошел расспрашивать об этом происшествии других персонажей. Вы не поверите, но я встретил Рикардо и Мими. После встречи мы пошли в паб, куда скоро придет Эльза, и там я узнал, что Рикардо оказывается слабее этой охотницы. Это лишь одна из огромного количества веток событий, которые не было в аниме. И я был бы готов вам рассказать о них, но это колоссальный труд и огромное время. И такое станет возможным, если вы распространите это видео или хотя бы поставите лайк и напишите комментарий. Ну так вот, я сказал, что эта игра делится на три части, и первая из них — это обновленный сюжет оригинальной истории первого сезона нуля. К нему, как я понял, специально добавили новую ветку событий с тюрьмой, в который попал Субару и Отто. Но я за 4 дня почти безразрывной игры так и не смог закончить даже первую арку этой игры. Ну, если можно так выразиться. Дело в том, что эта игра абсолютно непригодна для спидранов. Здесь выбор действительно решает многое, а новые ветки не разблокируются, пока ты не вернешься на старую локацию и не изменишь ход диалога. Помимо этого, игра позволяет тебе отдохнуть от спидрана и заняться второй частью игры. Это гачи. Для тех, кто вдруг не шарит, гачи в данном смысле это режим игры, где персонажи чаще всего изображены в чиби-рисовке. Подобное было в квартете Исикая. Акуа-кун? Таттеё-ка? И они сражаются по воле случая или сюжета. Смысл этого концепта — выбивание более крутых персов, их прокачки и гуманного использования. Собственно говоря, это единственная часть игры, которая может потребовать чеканную монету. Но это совсем не обязательно, ибо она оказалась, на мое удивление, балансной. Вместо выбивания трехзвездочного Субару или Эмилии, ты можешь взять и прокачать их двухзвездочного предка. Хоть и способности в этом случае, как и моделька, внешне не прокачаются, но по силе они будут практически равны, за что респект разработчикам, в этом реально есть смысл. Также в игре есть стихийные элементы, но то, как они устроены, я до сих пор нормально понять не могу. Ибо почему однозвездочный Отто принадлежит к природе, а двухзвездочный к воде, я не знаю. В этой части игры ты постоянно выбиваешь новых персонажей или карточки ситуаций, которые иногда их усиливают, качаешься, выполняешь задания, играешь в PvP и бьешь боссов. И вот мы приближаемся к третьей, и на самом деле основной частью игры. Я говорю про сюжетную линию уже самой Lost in Memories. В самом начале игры мы появляемся не пойми где нас встречает зеленоволосая эльфийка, которую зовут Тиона. Она нам прямым текстом говорит, что мы попали в аномалию, где пересеклись многие параллельные миры, с которыми был связан сам Надзуки Субару. Ее цель — помочь нам пройти этот путь с самого нуля, ведь мы еще совершенно не знаем о том, что нас ждет. А вместо встреч с новыми персонажами она станет нашим гидом и помощницей. По характеру она похожа на более активную версию Эмилии, по действию она ближе к Рэм, а по ходу мыслей вылитая ехидна. Вот такая она
Тиона. Если что, ее нет в оригинальной истории Re:Zero. Может быть, Тапе Нагасуки когда-нибудь ее и добавит, но пока этого не произошло. На протяжении большей части игры она будет помогать нам собирать команду для исправления аномалий, состоящую из гачи персонажей, а также даст возможность познакомиться со всеми ветками событий, чтобы мы смогли предотвратить их плохие исходы и искажения, которые они сделали во вселенной Тионы. Вот он. Совсем малюсенький кусочек сюжета потерянного воспоминания, настолько маленький, насколько я смог его сократить. Кстати, на мое удивление, Райнхарда все-таки не оказалось в игре. Для тех, кто не знает, Райнхард Ван Астрея — это ванпанчман данной вселенной, который выносит всех с одной способности. Если ты не в курсе, переходи по аннотации сверху справа, тот видеоролик тебе расскажет многое интересное. Вообще, эта моделька есть в файлах игры, и способность я уже видел в трейлерах, и если его так и не добавят как персонажа в эту игру, или хотя бы очень сильно понерфят до обычного перса, то тогда эта игра будет гораздо лучше второго сезона Re:Zero. Для тех, кто не в курсе, у этой игры был довольно высокий ажиотаж. Даже среди англоязычного русского комьюнити есть множество людей, таких как я, которые, несмотря на языковой барьер из нагруженного японского языка, которого очень, нереально много в этой игре, смогли не то что просто поиграть, ощутить и понять хоть что-нибудь оттуда, поучаствовать в жизни Субару, сделать выбор, который они не хотели бы, чтобы он делал, а насладиться этой игрой. Между прочим, это новый уровень эстетического удовольствия, особенного, когда тебе бесплатно дает трехзвездочную рэм, потому что ты зашел с пререгистрации. У этой игры был высокий ажиотаж, но от нее не ждали ничего великого, так как она должна была изначально выйти на телефонах, что произошло. Но, на наше удивление, она просто рвет крышу. Это анимация, которая не может выдержать до каждый девайс, и даже мой иногда подлагивает. Эти краски, набор самых интересных механик и Беатрис, которая вызывает героев так, словно это раздача гримуаров из черного клевера на спавне. Все это было просто супер, в отличие от второго сезона. Вы могли этого не заметить, но несмотря на долгожданную адаптацию, аниме сильно исковеркало первоисточник. Появились какие-то телепорты, вырезаны многие важные диалоги, и еще куча мелких деталей было упущено из виду. Очень много сюжетных дыр появилось, отвечать на которые даже у меня сил не хватает. Именно эта игра позволила мне морально остыть от второго сезона и насладиться этой вселенной вновь. Поэтому, если ты в похожем положении, то я определенно советую тебе ее скачать. В основу новеллы лег принцип работы приложения Isekai Waifu, обзор на которое делал еще Кигук. Интересно, это просто название или в будущем добавят больше персонажей Исекая? Ну почему бы не скачать и не посмотреть, что будет? Из-за этой функции данную игру смогут потянуть не все устройства, однако большинство смогут ее ощутить. Но Кора, постой-ка, я уже вводил название в плеймаркете, да игра не вылезала в поиске, что же мне делать? Сейчас объясню. Для начала скачивайте приложение VPN Япония. Это не реклама. Это нужно для того, чтобы сменить время на свое местоположение. После того, как вы его скачали, установили, открыли и включили, вы удаляете кэш в настройках Play Market. Затем переходите на мой видеоролик, открываете описание и заходите по ссылке на страницу игры в Play Market и скачиваете ее. После этого можете навсегда отключать VPN, хоть и удалять, неважно. Если вы не сделаете так, как я объяснил, то попадете в ловушку Джокера, которая была у меня на стриме. Отдельная благодарность за помощь в разгадке этого конфуза благодарю Дмитру Петрика. А также я хотел бы сказать большое спасибо CHD и Айконе за спонсирование этого видеоролика. Если бы не вы, то я бы не делал видео по этой игре. Напоследок скажу, что она оказалась бесплатной, но в ней есть внутриигровые покупки, которые не особо влияют на игру, а просто делают ее немного приятнее. А на этом все. Большое спасибо за просмотр. Не забывайте, что если здесь будет особая активность, то я обязательно сниму еще одно видео, в котором точно расскажу про эксклюзивный сюжет этой игры.